Привет! Вы на канале Юлины Проделки. Сегодня мы с вами открываем коробку с лаймом и Lost Kitties. Молодец! Открывай! Открывай! Я хочу фиолетовый, Юля. Фиолетовый. Спасибо. Вот какая-то игрушка. У меня собачка. Блестки. У меня тоже блестки, только белые. Ой, у тебя собачка единорожек. Давай поменяемся. Просто мне нравится такая собачка. Опять эти гадки. Засыпаем эти блестки. Но вот этот розовый слайм. Смотрите, какой зум. Немного воды. Потряси как следует. Так сильно. Все. Все. Открывать. Подожди. Как же? Подожди 10 минут. Да. Наверное. 10 минут, мама! Мама, 10 минут Юля сказала. Мне нравится это. Это что? Какая животное? Морской конек. Морской конек. А у меня собачка-единорожка. Мне нравится морской конек. Да, он красивый. А мне очень нравится собачка такая. Можно мне тоже? Все? Теперь. А что это там еще? Я хочу посмотреть третью игрушечку. Я хочу третью игрушечку посмотреть. Это единорог. Можно мне единорог? Ой, какая классная. А здесь красные блестки и зеленый песочек. Единорожка. А можно мне зеленый песочек? А теперь мне. Можно мне зеленый песочек? У тебя красные блестки. Да. Это будет общий слайм. Слайм. Мы делаем слайм. Делаем. Когда... Ой, ничего нет. Какая-то игра. Морской конек. Ля-ля-ля. Ля-ля-ля. Подсказка! Так это не подсказка, это инструкция. Инструкция. Единорог. Инструкция. Слайм готов, доставай его. Это теперь мой. Слайм готов. Мне надо было. Как красиво. Ух ты. Смотри, как у него заезжает. Ух ты. Мой слайм готов. Кагаз, ликагаз, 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 ликагаз. Смотрите! Класс. Как хорошо тянется. Потому что это слайм. Слайм готов с водой. Ух ты, как тянется. Колобок. Он прыгает из слайма. Это слайм. Вау. Где лучики? Где? Где лучик? Вот и у нас получился вот такой вот слайм. Мне нравится такой слайм. Да, можно закапывать выход на эти подушки. Да.
иголки. Внутрь прятать, да? Прятать. Засыпаем наш зеленый песочек. Фигурка, закапывайся. Не закапывается. Зато есть. Есть, слайм мой. Такой красивый. И теперь нам понадобится вода. Да. Да за сосиску из слайма можно делать. Вот такую. Длинную. Длинная сосиска. Длинная сосиска. У нас получается вот такой вот слайм. Зеленый слайм. И мы его поделим пополам. Да. Большой слайм. Тянется и тянется. Большой слайм. Маленькую сосиску. У нас получились вот такие вот слаймы. Какие блестящие. Мне чуть-чуть фиолетового. Чуть-чуть, да? И сосиска у вас двуцветная. Будем мешаю. Это и это. И получается разноцветный. Надо хорошенько домешать. И покрутить его. Та-дам! Разноцветная сосиска. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Всем пока! Все, играем!